Есть такое ощущение, прям в автобус по ходу попало. Видишь, вот это? Что семьям, и тем более одиноким женщинам, растить детей некогда. У меня один вопрос. Что вам мешает работать? Куда одевать ребенка до двух-трех лет? Некуда. И что? Это уже 10 лет. Уже 10 лет ты вырвана из жизни до того, как ты отправишь его в садик. Ты уже не вернешься ни на какую работу. Ну, Но... надо приспосабливаться. Uh, uh -huh. А здесь вони просто это стекло забили обівкою. А зачем оно воно треба Оп, і закрили обівкою. Деньги там уміють считать. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І сьогодні ми направду вам покажемо унікальні кадри, яких ще ніколи не було. потому что раньше Россия никогда не говорила про обмен военными полоненами, аж тут блокаду порвано. Но про все, как завжди, по черте, Не забувайте настати нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте про найголовніше: це підтримка збройних сил України. Триває наш збір в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Ми, друзі, разом з вами збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення на позиціях. Це українським необхідно нашим військовим, які продовжують боронити нашу країну. Тож дивіться нас, слухайте. И не забывайте обов'язково підтримувати нашу армию. Вот в поле стоит машина, не знаю, с УАЗиком, там походу первую приведу. Потом уже нас вот здесь вот начала цеплять. Мы не успели эвакуироваться. Поподбила. Машина начала... такое ощущение прям в автобус по ходу попала видишь, вот она вот автобус 1683, который сгорел по ходу в колесо, он видишь, впереди пере, это, ага. вот, вот вперед по ходу вот в него и попала правильно, она в него прилетела, видишь, а потом уже нас их а вон стоят Уралы, вон они стоят Так, и наш автобус первый, который нас мы его завели у эти не успели завести, не заводятся. Сейчас будем пробовать. Багатодітна головна російська пропагандистка Маргарита Сіманян, яка відправила своєю риторикою, своєю політикою, своєю позицією і заявами не одну сотню російських чоловіків на фронт, яка зробила сиротами по обидва боки від лінії розмежування і фронту сиротами, яка перетворила російських дружин на безкінечних вдов, раптом заговорила про демографію. Ви ж знаєте, що в Росії рівень смертності перевищує рівень народжуваності. Зрештою, якщо цими днями Генштаб Збройних сил України повідомив, що на фронті російські втрати вже тепер складають понад один мільйон. Ви розумієте, ви хоч можете собі представити цифру мільйонні втрати. Так, це не вбитими, це вбиті і поранені. Це ті, хто ніколи більше не повернуться на фронт, і ті, хто полікуються і, звісно, знову в бій. Але в цілому втрати шалені, і по всій Росії вони, звісно, відображаються і на демографії. А росіяни, пропаганда, чиновники бігають і кажуть, діти перестали народжуватись. А та, та треба з цим щось робити. Я давно пропоную, треба перестати відправляти російських чоловіків на убій. Тоді, звісно, будуть і діти народжуватися. Зрештою, а як, коли ти не знаєш, що відбудеться з твоїм чоловіком, думати про сім'ю? Але Маргарит Сіменян про інше каже, держава стільки вкладається, грошей, зусиль, нічого не від не виходить. В інших країнах і близько не вирішують так проблеми, як в Росії. Так в інших країнах і немає такої смертності. В Сполучених Штатах Америки не треба платити учням школи. Школяркам, неповнолітнім, щоб вони народжували дітей, бо в них все ок, в них ніхто не гине. Люди їдуть туди народжувати спеціально навмисно дітей, щоб отримати омріяне американське громадянство. А в Росії навіть росіяни не хочуть плодити росіян, знаючи, що їх просто відправлять на смерть. Ми багато говоримо про те, що нужно витрачати демографію. огромное количество усилий для этого предпринимается. Огромные деньги на это тратится государство. Мне кажется, я специально не проверяла, но почти уверена, надо проверить, что вообще ни в одной стране мира на поддержание демографии не тратится столько денег. Вы посмотрите, какой у нас материнский капитал. В Соединенных Штатах до сих пор декретного отпуска нет. Никакого. Не то, что материнского капитала. И все-таки это не работает так, как хотелось бы. Не работает. А знаете, почему не работает? Я как женщина говорю. Потому что проблема не только в том, и часто не столько в том, что семьям, женщинам одиноким, растить детей не на что. Проблема часто в том, что семьям, и тем более одиноким женщинам, растить детей некогда. А почему это так? Потому что в советское время, благословенное, были ясли, а теперь их нет. И в садик ты отдаешь ребенка в три года, иногда в два. Если ты хочешь второго, то ты, ты просидел до двух, до трех с одним, потом рожаешь опять, это уже 4, 5, 6 лет. Потом ты рожаешь третьего, это уже 10 лет. Уже 10 лет ты вырвана из жизни до того, как ты отправишь его в садик. Ты уже не вернешься ни на какую работу, ты уже не сделаешь никакую карьеру, ты не станешь никаким специалистом, ты не реализуешься в своей профессиональной деятельности. Куда девать ребенка до двух-трех лет? Некуда, почему-то у нас больше нет яслей, и не поможет никакой материнский капитал, пока эти ясли не появятся. Люди, которые спорят с этим тезисом, говорят, что вот ребенку нужна мать в этом возрасте. Я скажу вам удивительную вещь. Ребенку нужна мать в любом возрасте. Ребенку в два месяца мать нужна не больше, чем в два года. И в два года не больше, чем в восемь лет. И в восемь лет не больше, чем в двенадцать лет, когда уже начинаются подростковые. Ребенку нужна мать всегда. С чего мы взяли, что до двух, до трех, вот только мать, а потом, пожалуйста, нянечки воспитатели в детском саду. Это серьезная дилемма, которую мы должны для себя решить как страна, что важнее. Важнее, чтобы мать проводила все свое время с ребенком, или важнее, чтобы наши женщины принимали тоже участие в экономике страны. Ну, мы все-таки страна в этом смысле невероятно продвинутая. Как известно, у нас у первых в мире Возникла как таковая эмансипация И как таковое равноправие женщин В Европе в некоторых странах Еще в 60-е женщине нельзя было работать Без разрешения мужа И банковский счет иметь без разрешения мужа У нас извините в 60-е Уже женщины что только не делали да, и Какие подвиги только не совершали У нас нет этой проблемы Когда я еще ездила в Европу Меня часто приглашали на форумы И некоторые форумы они очень любят посвящать этому <coughs> Правам женщин И вот они мне говорят Был какой-то форум тысяча влиятельных женщин, что такое? Они говорят, вот выступи с главной речью, расскажи, как тебе удалось молодой девушке в России, в этой консервативной замшелой России, добиться таких успехов? Я очень их расстроила, испортила этот форум, потому что я выступила, выступила и рассказала, что нет такой проблемы в России. Это все равно, что как вы меня спросили, как тебе удалось добиться таких успехов, имея голубые глаза? Или там, имея длинные волосы, как будто с короткими. Ну нет такой проблемы. Никто не смотрит, женщина ты или не женщина. Мы хотим вернуться в то, чтобы женщина была, как это кирхен, кирхен, как у немцев Тут говорят, немецкий, да. кухня, церковь, значит детская, да, как День, они Киндер, киндер, киндер да, точно. Для меня как, какая-то <как> Да, да. да. Др другой язык. Ну, тогда мы должны изъять женщин из экономики. У нас людей и так немного. Кто у нас будет лечить, кто у нас будет учить традиционные отрасли, где работают в основном женщины. Или же мы должны просто смириться с тем, что надо построить ясли. Это вроде бы на поверхности. И извини, пожалуйста, если это не то, что надо обсуждать в твоей программе. Но я считаю, что это как раз то, и в день защиты детей я специально ждала. Я давно об этом хотела поговорить, ждала повода. І нікому не цікаво і ніхто не питав, але тим не менше, самопроголошений тиран Білорусі, той, хто в нас асоціюється хіба що з кількістю надоїв і з кількістю викопаної картоплі, Лукашенко вирішив розповісти про те, як розпочинається його ранок. Знаєте, у блогерів є така дуже популярна рубрика Get Ready With Me. Тож Лукашенко вирішив нам розповісти, як же він збирається. Щоправда, десь буквально на самому старті. Певно, через вік він вирішив зупинитися. Річ в тім, що він каже, що його ранок починається після сьомої. Далі він вмикає телебачення і нічого нового не бачить. Лукашенко дуже довго розповідає, як показує старе кіно 50-х років. Нема чого дивитися, нічого не відбувається. Так зачекайте. Рівно це і відображає сам стан життя і суть політичного розвитку в Білорусі. Там нічого не відбувається. Все зачищено. Все ж знищено ніякого майбутнього і перспектив. Власне, саме тому для того, аби білоруси не сумували, їм розповідають і показують старе життя 50-х років. Ні, не те, щоб тоді була незалежність цієї країни, але принині так можна несальдовувати про ті часи, коли білоруси були молодими, а не так, що третину свого життя сучасні мешканці Білорусі прожили за деспотичної влади Лукашенка. Утром мой рабочий день начинается обычно там после семи все ваши каналы, кино, третий канал, я очень слежу за ним. Ребята, показывать нечего, все старое. Вот привел пример знак беды, включил сегодня, я смотрю, ну хороший фильм, но это фильм того времени все время плачемся, затянуты эти сцены, динамики никакой и прочее. Ну, это были тогда, 50-е годы, сразу после войны, боль, разрывались сердце на этом и прочее. Это тогда заходило. Сегодня миллион каналов шелкнул, переключил на другой канал. Поэтому надо, конечно, корни свои не забывать. У нас хорошее прошлое Беларусь фильма, но надо приспосабливаться к современности. У меня один вопрос. Что вам мешает работать? Что мешает, ну, давайте так вот по вашему говорить, забить зрителя, ну, хотя бы фильмами, вот как Россия это делает? И я интересовался, у меня добрые отношения со многими-многими артистами, и операторами, и режиссерами российскими, и великими, и не очень, очень хорошие отношения. Не надо говорить, что там море денег и некуда, и вот они валят эти деньги. Ничего подобного. Деньги там умеют считать. Там в основном это делают все частники. И частники и деньги дают, финансируют. И лишь бы на что, а бы на что никто деньги свои не даст. Это только государство может. Вот я вице-премьера спросил, говорю, ну как? Она мне сразу говорит, ну вот надо помогать. Ну, присаживайся, новая команда. Слушайте, да на моєї пам'яті, це вже не восьма або дев'ята команда. І ми все время під нову команду виділяли деньги. І що? Якщо ти дружина СВОшника і отримала виплати за його вбивство, якщо ти не знаєш, куди витратити свої мільйони, то інвестуй в російський автопром. Просто зараз ми вам покажемо огляд на новенький УАЗі, тобто буханку в автосалоні. Все дуже красиво, дорого і багато. Пахне новизною, тільки-тільки зібрана за півтора мільйона рублів. От тільки виникає правда питання: а за що? За частини відвалюються в буквальному сенсі для того, щоб закрити двері, їх треба хлопнути з першого ранку. Чому закрити їх не виходить? В салоні висять проводи. Хоча з іншого боку, а може я просто чогось не розумію, може, це і є якась прикраса, це для того, щоб воно виглядало стильніше, якось так затишніше. Абсолютно жахливі шви по всій машині. Болтів не вистачає на кріплення сидінь. Вже абсолютно все. Машина тільки й салону, але розвалюється. І за півтора мільйона рублі. Хоча з іншого боку, ну а що ми хотіли? Це ж майденраж. Перше, на що нужно обратить внимание, це, конечно же, ціна: Полтора мільйона рублей. А за що? Смотрите самі. Только відкрив дверь, понимаешь, что все это сделано ужасно и убого. Запчасти отваливаются. Только стоит взглянуть на вот эти замки дверные. И как приходится хлопать дверью, чтобы закрыть. Это вообще трэш просто, ребят. Замки тугие. Фиксаторы дверей не держатся. Вот посмотрите вот на эту обивку. Далее, что смотрите, здесь висят провода какие-то. Для чего они? Додумай, доделай сам называется. Насквозь дыры в автомобиле. Вот смотрите, например, это насквозь дыра туда идет, представляете? Заднюю часть открываем. Странно, что не написано вниз или вверх. На некоторых комплектациях еще писали, да? Но это комплектация Black Edition, поэтому здесь может этого и не быть. Ладно, смотрите, пытались выполнить антигравийную обработку от коррозии. Они думают, что серьезно это поможет УАЗику, да? Вот они, швы, ребят. Просто смотрите. А? Люди старались, делали. А вы не покупаете автомобили. Смотрите, скобка какая-то здесь. Да. Это грузовой тек. Посмотрите. Вот эта фанерка зачем здесь стоит, непонятно. На саморезах. Не покрашенная даже. Здесь Пенка, резинка, <laughs> стекло, смотрите, наполовину в этом отсеке, наполовину в том отсеке. И здесь то же самое. <laughs> Я такого еще никогда не видел. Ой-ой-ой, смотрите, здесь провода. Блин, ну прикольно это, конечно, стекло наполовину получается в этом отсеке, наполовину в том отсеке сделано. Давайте эту дверь откроем. Как бы УАЗик это не Вот смотрите, просто технологии. Вот они, смотрите. Здесь. Ага. А здесь они просто это стекло забили обивкой. А зачем оно надо, смотрите. Оп, и закрыли обивкой. Вообще, конечно, молодцы, ребята. Ну, болтов не хватает, как обычно, на креплении. Здесь никак они не могут настроить производство для того, чтобы этот уголок был полностью монолитным, да, не вот таким раскрытым. Конечно, трэш. И резинка, видите, ребят, разошлась либо задумано так не знаю но выглядит это, конечно так себе на самом деле вот он ребят новый у вас полтора миллиона рублей давайте я покажу с этой стороны попробую если откроется вот так это все здесь выглядит рычаг раздаточной коробки но ну, здесь кстати еще поцивильнее он сделан на некоторых автомобилях вообще ужасно все это выглядит. Видимо, ручна зборка, як смена попала, так? Да? Ну, от эти оббивки, ребят. Как-то так. І на цьому в мене, друзі, все. А ви не забувайте нас підтримувати і допомагати поширювати наш контент. Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Лайф і, звісно, не йдіть. Не підтримавши наш збір для 67 шістдесятсьомої окремої механізованої бригади, ми збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога мають значення. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!